Мапи варварські нищать зелену зону. Мешканці будинку з адресою площа Дружба народів номер один звернулися приймально до Андрія Білецького зі скарбою. Як бачимо за моєю спиною, вже багато років під вікнами будинку кіоски, які до речі не мають дозвільної документації, нищать зелені насадження, квіти, трави, дерева вже не кажучи про те, що після себе вони залишають купу сміття. Жилец этого дома перепечает Анатолий Васильевич Я же и консьерж, я же и председатель Совета подъезда. То есть я один во многих лицах. А, Анатолий Васильевич, а расскажите, в тут проблема сегодня? Проблема в загромождении нашей территории. Это наша зеленая зона. Мы за нее платим деньги. Наш подъезд размере? платит 30 тысяч ежемесячно за эту территорию. Мы можем за эти деньги сделать нормальный э, двор естественно уже наша зеленая зона забита до положения асфальта а вы куда-то обращались с жалобами во все инстанции уже э, какие лет. ответы получили различные ответы но ни одного конкретно то есть мы рассмотрим ваше положение mm -hmm. мы поговорим в конечном итоге последний раз нас э, пригласили на громадские слухания нам не нужны слухания, нам нужно убрать киоски. Вот посмотрите, 5 метров до дома. Разве такое может существовать? Это не дай бог упадет сосулька какая-то кому-то на голову, кто будет виноват. Жек, хорошо, что этого не случилось. А это, это, что же, да, но а это вообще какие-то левые люди. То есть он захотел, встал, завтра он может не стоять, послезавтра опять кто-то станет. Третий, пятый постоянно приходят какие-то новые лица и вот занял территорию и все. мы несколько раз их гоняли но это привело к тому, что в общем-то агрессия вызывается с обеих сторон угу. и там желтая полоса это 20 метровая зона метро метро себя оградило в этом аспекте потому что на, на эту зону уже не имеют права ставить свои киоски но тем не менее, вот посмотрите кофейня, здесь 5 метров 7 метров то есть и в этой 20 вот метровой зоне Начинается нарушение правил. Ну и естественно отсюда и антисанитария. И, допустим, когда идет дождь, так вообще сужается пространство до, до минимума. Туда не, нельзя встать. Потому что мокро. И они наползают вот сюда, на гладкую территорию. Может, это... А так, ну, посмотрите. Да. Вот это банк. Как пройти в банк, не цепляя вот эти загромождения? Да. этому пути собрать подписи, выразить свое пожелание и что-то делать. Но я говорю, все наши просьбы в то, что давайте мы поговорим. Давайте мы поговорим У -у -у. с вот этими э, владельцами киосков. Владельцы киосков начинают выдумывать. А вот мы подумаем, как лучше, как что. Мы то хотим... пока не... не... Да, то есть нет желания убрать эти киоски. Остаются под да. вот них ящики, мусор разный. Ну, ужди уж утра, пока придет дворник, все это уберет. Что тут было? Тут было дерево. Здесь были кусты перед ограждением. Примерно вот такие вот. Я ее не могу назвать зеленой. Да, вот здесь были кусты, ряд кустов. Вот там тоже были кусты. Но их зататали, забили. А ограда была полностью? Да, она шла прямо вот туда. То есть убрали ограду, все, да. Все тут семена продаются. Вы видите, вот угу. ограждения пилились болгаркой. Угу. Болгаркой порезали, как им удобно. Ну так если Человек, хозяин этой территории. Возьмите новое ограждение, сделайте, посадите новые кусты, земли подсыпать, и все будет нормально. Вот посмотрите. Вот, очень Понятное это дело, зеленая, что это зеленая зона. Главное, На этой зеленой зоне стоит уже целая, целая очередь угу. Да, а это все. была ограда, а здесь протоптали тропу и уложили новый ряд тоже рос когда-то великолепный клен. В результате он помешал кому-то, вот вероятнее всего этому киоту. И его отрубили. Чи зможуть мешканці будинку відстояти своє право на дитячі майданчики зелені насадження під вікнами будинку і вільний прохід до метро? Громадська приймальна Андрія Белецькому надалі важливо стежитиме за перевігом події і спробує допомогти мешканцям будинку.